Здрасте. И у нас какая-то игрулька. Начать опрос. Там сплю я, а я играю за призрака, которого не сидит на стуле. Шторки я могу открыть? Нет, конечно. Пока я не нажму «да». Точнее, нет. Во. Ну ладно, я лучше закрою. Вдруг бабайка залезет. Типа, хороший день. Да не очень. Сегодня тройку мумутичка, мумаматичка пила. Я не умею это правильно говорить. Ну ладно. А так неплохой день был. Я сейчас одна дома. Надеюсь, меня ничего не напугает. У вас много обязанностей. Да, конечно. Ролики надо делать. Каждый день. Ну, не каждый день. А каждый день. Глядите вокруг. Вот я прямо сейчас готовлю для вас ролик. А я... Вы знакомы с своим окружением? Ну, сейчас посмотрю. Иса, что там нашел? Ну, если не считать котов, то я одна дома. Ну, в игре нет, если честно. Ты знаешь, где ты? Не, вообще не знаю, где. Да. Вы бы меня еще больше напугали бы. Что за пресса? У вас когда-нибудь была паническая атака? Ну, вот прямо сейчас была из-за этой фигни. Ну, я сегодня я была. Если выпадет ошибка 1001, я испугалась. Вы когда-нибудь чувствовали, что в вашей комнате кто-то есть? Нет. Вы сомневались, что существование? Нет. Я настоящий, потому что я чувствовал боль. Верите, что Бог есть? Бог. Бог. Или как он правда читается? Ну да, верю. Что это там за шаги? А, такие. Боитесь темноты? Yes. Вы отвечайте на эти вопросы по своей воле. Yes, кибиди. Ой, ладно. Are you burps? Да вы достали на арабском писать? Нет. Был когда-нибудь снился сон, который казался таким реальным, да, был. Очень трудно отличить от тайности его. Было. А что за трасса там была? Ну да. У вас есть хобби. Ну, есть это обрабатывать персонажей или что-то. Как называется? Вы чувствуете себя комфортно в своей комнате? Блин. Ну да. Я скоро с ума сойду. Если свет погаснет, ты испугаешься. Если в реальной жизни я обоссусь. Нет.
Ты офигел? Вы когда-нибудь задумывались, когда вы умрете? Да? Вы... Ты убирал со своего стола в последнее время? Да, убирал, в принципе. Откройте папку на столе. Да открывайся ты! Во. Раша! Ой, I'm sorry. Это я кефира наелась. Ой, не наелась, это я кефира припила. Это правда, да, я I'm Russia. Хотя я не знаю English. У вас есть доступ к интернету? Нет, конечно. Ой, ладно, да. У вас есть выруги? Да, в последнее время нету. Нет. Скиби. Ой, ладно. Выбирать на мобильном телефоне. Yes. Зачем тебе это вообще информация? Вы часто думаете о смерти? Нет. Ту-туру-туру. Ой, если ты не внезапно пропал, кто-нибудь тебя придет искать? Нет. Ладно, да. Пойдут искать мама, папа, сестра, кот, собака. Ты один? Нет, я не один. Ладно, да, я один. Дома, если готов не считать. Ты не один, ты проверял свою комнату? Нет, я одна. Верите, что мы живем в симуляции? Да нет, конечно, мы живем в реальном мире. Блин, почему я такой голос делаю? Согласны с тем, что за вами наблюдали? Давай вы отвечали на наш вопрос. Нет. О, я боюсь. Что-то рисково сразу стало. Вы когда-нибудь чувствуешь, что хотите сделать что-то плохое, когда с домой? Да. Хотела выкинуть мусор на землю, а поняла, что это плохо. Когда вы закатите, кто-нибудь услышит? Какие уши висят? Да. Ты боишься выстрела? Очень боюсь. Один раз чуть сердце брокнуло. Ой. И через пупу не улетело. Yes. Знаете, человек, стоящий позади вас. Мистер Диван, я вас знаю. Ладно. Ну да, знаю, это Эмми. И чё? Вы испугались? Нет, конечно. Что за фигня? Расслабься, дать немного времени, чтобы расслабиться. Вы релакс? Да, я релакс. Я рауи, а? Не знаю, почему это хоррор-драма, но мне совсем не страшно. Фейковая ошибка. Ваше чувство ранее не запреплены, как машина. Да. Ладно, нет. Блин, почему так страхостро стало? Упал-ка челюсть вчера. Да, я плакал вчера, потому что моя пульса умерла. Yes. Вы видели? Человек, стоящий за вашим окном. Нет, даже не буду проверять. Спорим, компьютер? Есть ли смысл в жизни? Да есть. Это учиться и получать двойки. Блин, почему я ору на весь дом? Вы когда-нибудь чувствовали...
Звоню, собственно, доме, да. Я это и сейчас чувствую. Наклейка, зачем ты за мной наблюдаешь? Ты уже знаешь, кто ты? Да, я блогер. У меня целых 16 подписчиков, я блогер. Знаешь, что происходит? Ну да, я отвечаю на вопросы, играю в Roblox. И записываю видео. Когда в нашем доме нашу... Да, я один раз слушал шорох, а потом это оказалось. Алиса просто ходила на кухню. Там испытывали соды прорежь. Нет. Найди сюда, не нажала. Если бы вы... Ву. Что перед глазами плывет? Если вам уже сказали, сейчас все лучше ответ «да». Ву. Или заметил, что я взял бутылку. А я испугалась. Yes? Что надо? Да. Ну, возможно, да. Вообще на образком пишите, ничего не разберешь прям. Когда я вам задаю вопрос, вы достаточно отвечаете. Почему так нету вопроса, возможно, частично? Потому что вы на арабском каком-то пишете, я не могу понять на ваш арабский. Сами читайте свой арабский. Да. Ну, больше ответ вопросов я по своей воле отвечаю. Я бы мог это оказать, что вы... Да, конечно. Если я не существую. Вы хотите знать правду? Нет. Я не хочу дать правду. Да иди ты на. Я не буду смотреть в окно. Иди сам смотри в окно. Я не буду смотреть в это окно. Иди сам, ладно, я посмотрю. Пусто, та-та-та-та-та-та-та. Ага. Ты несешь дверь я, кровать, стол, компьютер, призрак, который тут стоит с бутылкой. О! Домик! Нет! Наташка, я могу наконец-то освободить тебя. Ну и чего? Фейковые ошибки мне будешь тут показывать. Ну все, гудбай. Дети. Ой, не рабы, а подписчики все. Подписчики, ставляйте лайки, Юрий. Да я вообще запутаюсь, что говорить.